Всем привет! Сегодня хочу показать свой стенд пожарной сигнализации, который я сделал сегодня. Сегодня 9 мая, мой день рождения. Приступим к тесту ИПР-3СУ. Ключик упал, такой ключик у него. А у меня вот есть маяк, датчик дыма и ИПР. Вам не видно, но там закрыт. Вам не видно, наверное. Нажимаем его и закрываем. Конечно. Да, ё-моё. Извиняюсь. Теперь переходим к тесту датчика дыма. Вставляем датчик в проволочку. Ждем сработки. Вот сработал, но сработал еще с того маяк. Датчик орёт. Поработает. Наверное, не видно. Немножечко мигает. Всем спасибо за просмотр моего видео.